А что, если бы молдавский бренд Фриго предложили мне сделать редизайн своего легендарного эскимо? Первым делом я начала с поиска вдохновений и референсов. Потом записала в блокнот основные моменты, которые хочу сохранить и изменить. Получился такой небольшой бриф. После этого я приступила к дизайну. Весь процесс занял несколько дней, потому что именно с этим редизайном мне было достаточно сложно найти идею, которая мне действительно понравится. В итоге я решила сохранить основные цвета, стилистику названия и самого персонажа, но все это более освежить. После нескольких вариантов и доработок получился вот такой результат. Как вам новое эскимо? Say